С юга птицы прилетают, снеговые горы тают, и не до сна приходит время. Люди головы теряют, и это время называется весна. Парабам-парабам. Сколько сердца валидолов не лечи, все равно сплошные перебои. Сколько головой об стену не стучи, не помогут лучшие врачи. Приходит время, с юга птицы прилетают, снеговые горы тают, и не до сна приходит время. Люди головы теряют, и это время называется весна. Парабам-парабам. Поезжай в Антарктику без лишних слов, там сейчас как раз разгар осень. На полгода без всяких докторов снова будешь весел, здоров. Приходит время, снеговптицы прилетают, снеговые горы тают, и не до сна приходит время. Люди головы теряют, и это время называется весна. Вообще класс. Получается.